Ой, и сидит тут. Приносит мне сюда, бросает, я пока Тафи мыла лапы. Столько нормально? Конечно. Убери его в бок. Зачем? Это ты открыл шкаф, Мартин? Давай поиграем. Сиди. Мама. Все пришли. Кира, ты еще в курсе, что Тафи лежит, а? Тафи. Всем доброе утро. Вы узнаете это место? Ой, и светит тут. Божечки. А Тафи-то тоже тут? Где Тафи? Пойдем посмотрим. Где Тафи тут? Так, время у нас на часах 8:16. Я здесь не ночевала. Здесь вот возникнут такие вопросы. Кто смотрел прошлый влог, знает, что к нам приезжал папа. Мы вчера просто шикарно провели время, нагулялись, наболтались, наобщались. И он остался на ночь. Я его уже проводила, погуляла с собаками. Так как достаточно рано Стас допоздна работала, я решила спокойненько уйти с собачками с ноутбуком сюда, так как здесь тепло. Папа нагрел тут батареи. Тут такая батарея есть. Вот, поэтому... Как Стас проснется, я думаю, он маякнет, спросит, что там, где там. Вот. Здесь вот у нас небольшой хаос. Надо тут будет прибраться. А вообще хочу с Тафи. Выйти, пожалуйста, подвинь свою сладкую булочку. Надо закрыть дверь, потому что холод. Ой, потому что тепло уходит. Нет, мальчики, мы будем тут. Вот, а я тоже сегодня пойду в город. Мне встретиться будет с клиентами. И Стас будет дома, работать из дома. Вместе с пёселями. Ну, пёсели, конечно, не особо будут работать. В общем, будут под присмотром, под контролем. Стулья. Я вообще сюда поставила ноутбук, там, зарядку. Думаю, сейчас я хорошенько сяду поработаю. И что-то ни стула, ни табуретки, ничего не нашла. Ну ладно, я здесь тоже приноровилась. Более-менее неплохо. Ой. Ну что, всем доброе утро. Мы вчера приехали уже поздно вечером, должны были планировать приехать сейчас на 8 часов. Хочу здорово. Доброе утро еще раз. Дубль 2. Ну что такое, Сэлечка? Пойдемте гулять. Пойдемте там Стасик. Ой, что за манюня такая? Манюня. Приносит мне сюда, бросает, я пока Тафи мыла лапы. Поиграй со мной. Давай, щуки, давай. Ладно, я брошу левой рукой. Правда, вообще не могу. Ну, Сади, не бросать или мы... Нет, я в перетягивание не играю с тобой. Кидай мне сюда этот кулер. Клади. Клади. Угу. Молодечек. Умничка. Такой молодец ты. Ой, молодец. Давай, клади. Что за Аленка? Манюня Аленка. Клади. Тяжело-то как. Клади. Ну, у тебя получится, давай. Еще раз попробуй, солнышко. Давай. Давай я тебе брошу игрушечку. Давай. Кидай этот спасательный круг. Вот, молодец.
Молодец. Ну, представьте, чтобы Тафи так принес. Ага. Тафи ни за что так не принесет. Насколько они, конечно, разные. Сосисуля. Зайди. Я тебя вижу. Да. Ну все, пойдем лапки мыть, Ксения. Пойдем. Домой. Кушать пойдем? Кушать. Давай, прыгай. Сюда запрыгивай. Ну, кстати, ну я же тебя учила. Сначала сюда. Зачем ты закрываешь? Вот так, ага, за газетами-то. Сходить, Котя, да? Да, я сейчас Вот, скажу, и видишь, трава вот грязь будет. какая. Все, так, Сэдди, я сейчас за газеткой. Мы решили стопить первый раз в камин, потому что уже прохладно. Батареи только в эти выходные будем делать. Кстати, вот, не помню, где свет подключается. Вот сапы наши. Нормально столько газет? Чего? Столько нормально? Конечно. Конечно. Все на будущее хватит. А зачем ты туда так подложил колено, сократил площадь себя? А я, чтобы оно потом подхватило жар. Убери его в бок. Зачем? Да затем, потому что и тут и так оно не вот так. Почему? Потому что ты же сократил. Ну ладно, сократил. Ну поджигай. Да подожди. Нужно загадать желание. Марсик, Марсик, ты знаешь, что сейчас будет камин? Да, конечно. Это ты открыл шкаф? Марсик. Ну что это за Котя? Ну что это за Котя такой сладкий? эти. Что, спичек нет? Нет, большая пачка. Вон. Ну что, первый камин? Ну иди сюда, без хвостика, иди скорее. О, как сейчас будет уютно. Я вот думаю, вот сюда на край, когда разжижаете, можно 2 кирпича подложить, чтобы сюда как бы пепел не выскакивал. Ну да, кстати. А Куда на сюда край? чистить, убирать. Вот сюда кирпичи поставить, чтобы, во-первых, и если даже стрельнет, и чтобы Когда пепел сюда не растопите. падал. Принести кирпичики или потом? Тут можно Да нет. много дров наложить. Ой, ну давай поиграем, Ой. Ой-то, Сейчас несут. вот тут, конечно, повеселее будет. Ну да. Ну, папа рано уехал. Папа, да, он 8. Не замерз там? Нет. Нет? Хорошо, говорит. Да. Сиди. На. О, убегай. О, смотри, как топится хорошо. О, Котя, посмотри, как Покажи вот так. Вот. бомба. Так или тоже как. Вот. И туда дров накладывает. Так он отобрал и у тебя, и у меня. Он хитрый. Да. О. Барсик, ты там спрятался? И огонь приятно. Да. Без всяких сеток смотреть. Угу. Ой, как ты красиво сделал. И это потом, когда чистить только будете кирпичом. Господи. Ну все, сейчас пойдем. Все пришли. Да? Так я же это, собакам корм забачиваю. Марти, кстати, с удовольствием ест собачий корм тоже. Да, Марти? Подскажу по секрету, что Тафи с Сэдди тоже едят кошачьи консервы иногда. Да, Стас? Да. Ой, ты услышала. Я стихуй даю. Они такие вкусные. Так чуть-чуть. Да, мой сладкий.
А мы сейчас собираемся гулять. На самом деле, как-то так быстро стемнело, я даже не поняла. Вон, темнота. Время 9 вечера. Стас еще работает. Так что мы идем сейчас все вместе гулять, кроме Марти. А, Марти, ты кушать хочешь? Ну давай. Да. Да? Ну, давай сейчас тебя покормлю. Коть, надо перенести корм, который сухой, у него закончился. Мартюха у нас мажор. Ест вот такой корм. Не помню, показывала его уже. Нет. Ну тут просто... Реально я сама бы съела. Ты ждешь? Да, точно? Ты, может, сладкий, сюда едет. Так, подожди. У нас тут что было? Это надо мыть. У нас, вот, смотрите, сколько тут мисок кошачьих. Подожди. Марчуха сейчас. А Багира не прям дома, где она еще гуляет? Не знаю. Ну все. Давай. Не. Ничего тут попка. Уже ничего и не видно. Пришла с мальчишками, погуляла. Стас тут. Ой. Батареями разбирается. Ну что, лапки мыть? Давай, Тафи, покажи, как ты прыгаешь. Тафи, давай, ко мне. Давай, Тафи, ко мне. Ой, ты такой молодец. Заходим мы, значит. Багира такая. Багира, ты еще в курсе, что тут Тафи лежит, да? Тафи. Это как вообще понимать? Короче, мы включили одеяло. Там так тепло, что даже Багира не уходит. Тафи, это как понимать? Я тебе что сказала? Почему я тебя каждый день спускаю с этой кровати? Солнце мое. Котя, ну так мило лежит, я не могу. Они тут Ты втроем. про кого? Про кота, про Багиру или про Тафи? Я про всю ситуацию, посмотри на кота. Вот. Слушайте, вот одеяло так нагревается. Ты потрогай, там просто кипяток. Да, я знаю. Я же опытный. А, ты же вспомнил таких? Смотри, а что ты туда не подключился для общей картины масла? Багира видела, что там Тафи? Багира? Багира. Пс. Котя. Она такая, Багира, ты посмотри, здесь какой человек лежит. Ой, он же спит уже. Че? Или что? не слишком хорошо. Не слишком тепло. Котя, мы где будем спать сегодня? Ну, по всей видимости. Либо всех разогнать придется. Между. Вот так вот. Либо Тут еще как-то место уголочком. одно есть, смотри. Тафи, ты видела? Нет. У него такие глаза. Когда Багира зевнула. Багира, ой, Котя, ой, господи, как там, Тафи. Ну чё, кот? Я кот. Мне кажется, когда Тафи запрыгивал, в темноте он не видел, что тут Багира лежит. Давай на место. Такой, вот тут мое место вроде нет. Скажи, так уютно, тут каминчик. Обними Тафоньку, Марти. Ё-моё.
Кот вдупляется потихонечку. Такой, что происходит? Мне маску. кажется, ли он что-то не понимает. Да. У него загружается программа. Типа бояться, не бояться. Тася все косяки на Багиру бросает. Багира, ты в курсе, что здесь лежит сладкий пес? Эй, пофиг, тут так тепло. Попробую сфоткать, сейчас эту маску наберу.